я, вы не понимаю, что я не могу Те кошти, которые есть, через них больше никак не можно Да, Александр Анатольевич, фамилия та же, как у вашего директора. Ну, вы можете это, на, вы можете это переключать на личные какие-то. Да, на личные, я скажу. Я депутат. Сегодня будут рассказывать про взяточника Александра Рацова. А люди, я говорю так, как это, будут, так, будут говорить, что попало. А потом будут, а люди не будут разбираться, это этот Александр Ацу или это. Вот я вам говорю, как оно есть. Я становлюсь на вашу защиту. Мы скажем свои слова мы будем Я же сказал, я становлюсь на, вас, на вашу защиту. Но не будет два, два человека с правого сектора решать судьбу его. Вот я и говорю тогда мы вместе с, с вами когда объединяемся, вот именно в один день объединяемся, что объединяемся, нам постараются, да. да, я не говорю, что нам обещают, нам постараются сделать лучшие условия, а на следующий день еще раньше все обещают. обещают. Это, это вообще по красоте выходит. Да. Ребят, ну, слушайте, а у нас вообще даже не предупреждают в школе, в моей не предупреждают, у нас просто выключают звонки и все остальное тех средств, все выключается в один момент, в одночасье. А Потому школа, что У некоторых людей так же, же самое, э, некоторые у некоторых свет отключают, те звонят на Облэнерго или я не знаю куда и спрашивают, а когда будет свет, дайте нам там расписание. Мы еще не составили. Мы не спорим насчет этого. Нам, мы спорим насчет того, когда нам лично включают, когда можно пользоваться. То есть, мы если, понимаем мы, лимит. Там если, все ребята, оно, если двумя предложениями, то вы категорически против отключения. Категорически, себя, конечно, это главное, что это. Это в любом случае, мы не говорим ваше поганый разум. Мы этого не говорили, это же уже прямо. Мы говорим, что мы довольны всеми условиями. Нібес, короче, що нас достало. Ми не, не, можемо муки, не можемо не там, ви не можемо не поучити уроки, не покупатися, нічого. Ми не говоримо, що поганий раціон. Код нас сидиш на уроках, ні митий, ні бритий, так <mir�� barriers zipper throat>, сказать, і говорять, боже, а що тут в класі так воняють? І вибачте, ви хочете, от вообще. Не, ну ти восьміш вода ж є? Так, ну можна можна я скажу, я не хочу цього об'яснювати. В общежити, хлопець за мною в кімнаті живе. Я отаку взяв одежу, я постирав, я йому сказав, ну, там, будемо мінятися по очереді, убирати. Хоча чистоти в общежиті. Зараз на даний момент у мене в кімнаті бардак. Ну, як не бардак, прибрано, але посуда грязна, одяг постираний, поглажений. Благодаря тому, що у мене є тут рідні, в мене є тут знайомі, я пішов до них, утюг, утюг, чого утюги запрещають.

Проходите, ласка, проходите. Сейчас проходьте. Мы Начнем с самой четвертого этажа, Начнем с четвертого этажа.